перекрутки сделать. Ой, ой, своим лицом я не
И чуть-чуть выше. А вот впереди будет море видно. Впереди не видно. Фотографируйте. Сейчас красивый массив Кораби будет. Держите головы, самое главное. Вон, вот. По кочкам, по кочкам, по кочкам. Куда он? Нет. Некоторые пытаются, а потом возвращаются. Без машины, с машиной. Наверное, без машины, я думаю. Колеса остаются здесь. Вот какие красивые горы. Видим? Немножко Не видно. видно. Совсем чуть-чуть. Горные. Обратно вы так же едете? Бензину? Да, вы будете спать, не переживайте. После обеда вы качаетесь. Здесь форель, можете ее поймать, не сделать свежей приготовить. Все входит в стоимость рыбалки. Удочку даем. Все готовится на огне. Чуинах таких, на дровах. Залегают благодаря этому. Вот ниже идет лес, он называется шибляк. Низкорослый лес, который тоже защищает эти горы от оползней и обвалов. Ну а мы посмотрим с вами сейчас налево. И нашему взору откроется красивая картина. Отсюда кажется, что низко массив Кораби, один из самых загадочных, самых уникальных. Ведь там нацисты открыли ее не так давно, к Дню Победы. Здесь есть уникальная пещера, которая называется Студенческая. Студенты сельхозинститута открыли эту пещеру. Но чем же она интересна? Не очень глубока, но наскальные рисунки в пещере датируются 3-2 тысячелетием до нашей тени. Вот как раз видно с правой стороны немножко тень, а потом дальше светлее. Вот она, светлая горловина, Хапхал. А перед нами море. Линия горизонта появилась, но не такая уж четкая. Сейчас будет возможность, возле храма есть красивая видовая площадка. Для тех, кто идет в музей катастроф, там есть выход на прекрасную площадку, которая напоминает палубу корабля. И оттуда с участочек земли, посмотрите, небольшой участок, засаженный виноградными плантациями. Пройдет не менее 8